Привет, друзья! С вами Маша. Рада вас видеть на уроке. И сегодня я расскажу вам о словах, которые иностранцам труднее всего выучить. Почему? Потому что это слова, которые не называют предметы, чувства, но указывают на них. Это такие слова, как «ой», «ого», «эх» и многие другие. Я вам расскажу подробнее о каждом из них, а пока скажу, что эта группа слов– это особая категория, которая называется междометия, и они используются в языке, чтобы выразить какую-то эмоцию или реакцию, или мотивировать, побуждать к действию. Первое слово, которое выражает наши эмоции и реакции, это слово «ой», «ой», которое обычно выражает неожиданность или удивление. «Ой, я тебя не видела». «Ой, это горячее». Следующее слово, похожее, это слово «ай». «Ай» выражает боль и дискомфорт. Например, если мы дотрагиваемся до чего-то холодного или горячего, то часто скажем «Ай, это горячее!» а!» Междометие «ай», которое выражает боль, дискомфорт, может утраиваться, и тогда мы скажем «ай-яй-яй». И эта форма «ай-яй-яй» используется в ситуациях, когда хотим показать, что кто-то что-то плохо сделал. Обычно используется в разговорах с детьми, когда родители смотрят на ребенка, который что-то сделал, да, и говорят «ай-яй-яй», что значит просто-напросто так не надо делать. Следующее междометие– это слово «ого». Я лично его использую очень часто. И это междометие выражает наше удивление и часто тоже шок. Ого! Я не знала, что он выиграл эти соревнования. Ого! Они реально смогли купить этот дом. Следующее слово «эх», которое выражает сожаление и часто используется, когда мы говорим о прошлом, например. Это междометие функционирует как непроизвольный вздох. Эх, люди пожилого возраста часто вздыхают и говорят: «Эх, были времена. Эх, я жалею, что не попробовал прыгнуть с парашютом. Эх, так уже никогда не будет, как было раньше. Эх, жаль, что все закончилось». Похоже, функционирует междометие «ой», которое произносится непроизвольно, не специально. Оно само выходит из нас, когда мы удивлены, мы не ожидали чего-то. «Ой, я не думала, что здесь кто-то есть. Ой, что такое?» Следующее междометие– это слово «ура», которое выражает наше ликование, радость, часто от того, что мы победили, выиграли,
добились успеха в какой-то ситуации. Ура! Я сдала этот экзамен! Или может быть реакцией на какую-то фразу. Например, мой друг говорит мне: я сумел продать важный элемент машины. Я говорю: ура! Я за тебя рада! Это междометие используется очень часто. Вы его услышите в диалогах, в фильмах, потому что это короткое слово «ура» заменяет целую фразу. Как я рада или как я рад, как здорово, как замечательно. Следующее междометие – это слово «эй», которое мы говорим, чтобы обратить на себя внимание. Только здесь нужно помнить, что слово «эй» неуважительное. Если мы хотим показать кому-то уважение, то нужно сказать «простите», «извините», «послушайте». А если мы говорим «эй», это значит, что как минимум у нас очень такие фамильярные отношения с этим человеком. Например, «Эй, у тебя упал билет». «Эй, смотри под ноги, здесь лужа». Еще одно слово, которое помогает нам обратить на себя внимание другого человека, это междометие «ну-ка». И так же, как «эй», это не очень культурный способ обратить на себя внимание. И абсолютно точно мы не можем сказать «ну-ка, отойди», «ну-ка, дай пройти» в формальных ситуациях. Выражение показывает наше превосходство, то, что мы решаем, как выглядит ситуация. Теоретически так можно сказать кому-то, кто младше нас, у кого значительно ниже социальный статус. Но лично я не рекомендую использовать это слово, потому что оно очень сильно показывает иерархию. Я главный, я говорю: ну-ка, отойди. Еще раз повторю, что если мы хотим обратить на себя внимание в вежливой форме, то следует использовать слова «простите», «извините». В современном русском языке существует обращение к человеку с помощью слов «мужчина» или «женщина». И для многих иностранцев это очень странно, но правда такая, что в разговорном русском языке не используются слова «господин», «госпожа», как «мистер», «миссис» или «пан», «пани» в польском языке. Поэтому обращаться к людям как-то надо. И существует форма обращения к человеку такая, как «мужчина, разрешите пройти», «женщина, отойдите, пожалуйста». Их нужно знать и не удивляться, если кто-то вам на улице скажет: «Женщина, дайте пройти, пожалуйста». Следующее междометие – это слово «браво». Интернациональное слово, международное, которое вы наверняка знаете, и оно служит для выражения одобрения, похвалы, восторга. Часто мы говорим: «Браво! Ты прекрасно сыграл в этом спектакле». «Браво! Ты чудесно выступил». Следующее междометие – это слово «увы», которое иногда усиливается вторым междометием, и получается форма «увы» и «ах». Может использоваться в этих двух вариантах. И «увы» служит для выражения нашего разочарования. Например, «увы, он не победил в этом конкурсе».
Увы, им не удалось пройти отбор. Следующее междометие, которое выражает наше отвращение, сильную эмоцию отторжения, это слово «фу». Фу. Здесь неприятно пахнет. Часто мы используем его, когда говорим о еде, нам что-то не нравится. Фу, я не буду это есть. Или когда выражаем наши предпочтения, то, что нам не нравится, в отличие от того, что нравится. Например, фу, это некрасивая куртка, а так классная. Междометие довольно универсальное. Это междометие. Мы можем его использовать без жеста, но часто тоже используем такой жест, прикладываем палец к губам, чтобы показать, мы просим тишины. Часто родители детям, которые кричат, говорят «тссс». Вторая форма, второй способ выражения призыва к тишине – это междометие «цыц». В отличие от которое может быть очень таким нейтральным, хорошим способом призыва к тишине, слово «цыц» – это приказ, требование перестать говорить, немедленно замолчать. И, естественно, это грубый способ заставить кого-то замолчать. Например, раньше учителя могли сказать в классе «цыц» ученикам, чтобы они перестали говорить, но в современном языке это слишком приказ. Кроме этих междометий, о которых я вам рассказала, существуют еще другие категории, прежде всего междометия, которые служат для формализации речи и для речевого этикета. Такие слова, как «спасибо», «пожалуйста», «извините», но это тема другого урока. Друзья, я надеюсь, что это видео научило вас чему-то новому. Вы узнали для себя что-то интересное. И если так, поделитесь, пожалуйста, этим видео. Давайте нести хорошую информацию в мир. Я благодарна вам за помощь и сотрудничество. И мы увидимся с вами, друзья, на следующих уроках. Пока!